тут меня спросили давно, все, уже я пообещал с дурью, все обещает, а потом думаешь, как отвертеться от этого. Для одного спектакля, по имени готовят спектакль, там от разных городов по задумке, там такой, да, театра, монологи городов-героев, и вот от Киева почему-то я, от всех городов люди, там, да, ну конкретно, если из Одессы, действительно откуда-то, из Питера. А я говорю, я не киевлянин, я говорю, ну почему же у меня цель нет, почему? И я, короче, в результате я написал, что издал, я последний уже был, причем они почти все там в прозе, на нормальной монологе. Я, естественно, мне в прозе сложнее писать, я сбиваюсь, я написал монолог города Киева, коряв еще, ни туда, ни сюда, но это как бы про войну. День ясен, и небо безбрежно, я город любви и надежды. О, сколько уж сказано слов про солнцем с утра залитые церквей, купола золотые, про кроны зеленых садов, про лавру, про Днепр, про закаты, из классиков щедро цитаты рассыплю и переберу, про фрески в Софийском соборе, про свет в Владимирском зоре, про то, как с горы поутру величествен я и прекрасен, да много еще сказок, басен могу я тут понаплести. Какой-то во всей этой мере, и сам начинаю я верить, но днем лишь, а ночью прости. Ночами пустынные гулки, бульвары мои переулки, случайный прохожий замри, скрипят на подоле ступени, идут с чемоданами тени и шорохи из-под земли, и стоны избавива ярой кровь, по аллеям бульварам крик, швид шипит хоть, аусвайс, в мышиных мундирах солдаты, взгляд наглый, хмельной, вороватый, жидивка, а ну, раздеваясь, в них, в снах моих темно-зеленых, выходят ночи батальоны. Арийский порядок стеречь, и каждую ночь они снова спевучую украинскую мову вплетают в немецкую речь. Да сколько же можно прощать их? Я вижу горящий крещатик, я слышу младенческий плач и взрывы в Успенском соборе, и море народного горя. Сестра моя, слезы не прячь, вновь губы кусают от боли, костями усыпано поле, вновь травы в кровавой росе. Все фюреры, все геростраты, да будьте вы прокляты, каты, все гетманы, оберсты все, но хватит, прервемся на этом. Я город певцов и поэтов, я город потерь и утрат, и снова, как встать, как в начале, я город великой печали. России форпост, Киевград.